балку. Пойдем. Подписывайтесь, кто первый раз на моем канале. Ставьте лайки. Это наша грушевка-балка. Понимаете? Это наша грушевка-балка. Вот такая вот балочка. Грушевка в каменоломнях. Не в шахтах, а в каменоломнях в России. Вот такая вот балка течет. Это самодельный мостик, который я со своим оператором делал. Оператор, поздоровайся! Сейчас мы пойдем по этому мосту. Вот так вот. Опа. Моего оператора зовут Миша. Михаил. Сейчас мы пойдем на памятник. На вот эту вот гору. Вот эту вот гору. Называется. Да. Сейчас мы на нее пойдем. Ребята. С Михаилом. Оператором моим. Вот. Вот такая вот история. Сейчас еще один мостик покажу, который я делал. Ой, ты! Ладно. Это еще один мостик. Сейчас мы по нему пойдем. Да, ребятки, подписывайтесь. У вас есть под видео красная кнопочка подписаться. Нажмите, и она станет серой. И там появится колокольчик. Нажмите на колокольчик, и вы не будете пропускать моих новых видео, ребятки. Вот. Подписывайтесь, ставьте лайки. А с тех пор, как мы шли, мы уже почти дошли до памятника. Сейчас мы будем подниматься в гору. Да. Вот. Ребятки. Михаил, что ты там? Не встаешь? Идем. Уч. Сейчас нам надо. Вот именно. Миш, покажи свои ноги. Ребята, гляньте. А вот мои ноги. Опа. Опа. Вот, ребята. Мы сейчас на чужой территории. Да. Но это ничего страшного. Думаю, нас не спалят. Сейчас мы чистим ноги и пойдем дальше. Добавляйте мне страничку ВК Жора Абакумов. Да. Вот. И еще вам скажу. Подписывайтесь на канал Костя Станцев 2. И на канал Миша Куку. Они тоже там снимают интересно. На них тоже подписывайтесь, ставьте лайк. Тем больше будет людей сниматься.
ставьте лайки. Ну что-то там Миша почистил. Да, ребятки, посмотрите на эту красоту. Не знаю, видно ли вам, но мне хорошо все видно. А вот там вот вдалеке, если видно, есть лошади, если вам видно. Сейчас начинается дождь. Может быть, мы зайдем в заброшку. Да. Если будет капец какой сильный дождь. Вот. Пойдем, Миша. Зачем на гору? А мы на памятник. Памятник. На памятник. На памятник. Зачем нам на памятник? Показать ребятам на канал. Да, ребята. Вот. Вот смотрел, говорит, мамица. Смотрел, да. Ребята. Спрячемся. Давайте спрячемся и посмотрим. Смотрите, вон они там сидят. Вы видите, на лавочке. Черные и белые. Вы видите? Ладно. Сейчас мы идем Вот отсюда лучше. по памятнику. Смотрите, ребята. А вон они. Не знаю, видно ли вам. Там лошади. Сейчас показал. Ну, надо же вам увидеть, да? Смотрите, ребята. А вот так вот внутри выглядит. А вот так вот выглядит тюрьма. Это не тюрьма. Сейчас мы идем по вот таким вот кушелям. Да. Миш, прикинь, если это Антон где-то. Нет, Лера черная. Может она в белом. Нет, она в черном. Ладно, пойдемте. Тем более Лера не настолько большая. Она в обход белая пошла. Чего? Да, она в обход пошла белая. А вот так. Через забор. Ладно, пойдемте, ребята. Туда. Так, надо вот тут вот спуститься осторожненько. Это, Тихо, тихо. склончика. Вау! Мы с Михаилом тут Ёманый в рот, ля. что, Ля-ля-ля-ля-ля. спускаемся. Видишь? Че? Да. Кто? Что, кто? Блин. Ребята, мы почти спустились. Так, вы видите? Пойдемте, ребята, туда, в обход. Погнали в обход. Сейчас мы пойдем через этих людей. Да. Но мы пойдем не поверху, а по низу. Чтобы они не напиздели на нас. Извините за слово. Чтоб они назад. Нет, у меня пипели. Давайте вот так пойдем, Давай. ребята. Так, говори. Нормально. Как-то не хочу сильно. Да пофиг. Ой, блядь, Что такое? сука. Что такое? Ветка песок проткнула. Бывает. Ой, больно. Это нет, не
сейчас мы пойдем в обход. Мы уже идем по обходу. Да. Вот. Нам надо еще дальше идти. Когда амброзия есть. Побыстрее идти. Так. Подписывайтесь, ставьте лайки. Вот преимущество.